Всем привет, ребята! Сегодня мы будем смотреть книжку, называется «На море». Но еще она называется «100 окошек». Да, в этой книге 100 окошек, за которыми спрятаны какие-то морские или морские герои, или интересные какие-то вещи, относящиеся к морю. Вот такая вот у нас первая иллюстрация. Моря и океаны покрывают большую часть поверхности планеты. В их водах обитают зубастые акулы и усатые киты, прозрачные медузы и колючие морские ежи. На морских побережьях живет и работает множество людей. А еще больше людей здесь отдыхают. Итак, у нас есть на нашей планете суша и есть моря и океаны, да? Ой, это кто у нас белый? Белый? Пеликан, кажется. Пеликан, да, птица-пеликан. И рядом плывет акула. Вот у наш неё. пеликан. Плывет акула. Итак, у нас вода, которая окружена вот такими вот частями суши, называется лагуна. Вот так вот она выглядит. Полин, посмотри-ка. Есть у нас полуостров. Полуостров – это часть суши, которая окружена с нескольких частей водой, да? А одной стороной она выходит, примыкает к материку или к основной части суши, да? А я смотрю картинки. Итак, вилла у нас стоит, да? У побережья. Вот такой вот парусник красивый у нас плавает в водах. А вот остров, вот у нас остров, он уже окружен со всех сторон. То есть это часть суши, которая окружена со всех сторон водой, да? Ой, а что это здесь? Земля, говорит поросеночек, да? Что-то он плыл далеко и, наверное, заблудился. Закрывай его. Ну, здесь вот есть дом кого-то. Да, есть дом такой, в котором живет, да, Мишка. Мишка живет. Итак, это вот остров у нас так выглядит, а вот так вот выглядит полуостров. То есть с нескольких сторон он окружен водой, и одной частью примыкает к основной суше. Много домов. Посмотри, Полин, на картину. Это деревня у нас, да? Много домиков стоит. Живут там. Люди всякие. Да. А вот мыс. Мыс у нас, да? Это у нас тоже часть суши. Видишь, выпуклая такая, похожая на полуостров, но она внутрь, наверное, залива выходит. Рыбная ферма. А вот залив у нас, да? Залив. Можно я вам скажу-ка что-то? Выглядит вот так. Я прочитала, здесь написано «рыбная ферма». Вот. Да, мы до нее дойдем, до рыбной фермы. Посмотри, вот это у нас залив здесь, да? Пирс, к которому примыкают катера. Есть у нас маяк, вот так вот выглядит. Бухта, скалы, ручей, устье. Вот такой пожарный самолет, который прилетает, да? С больших материков каких-то. Береговая охрана, конечно же, когда речь о воде идет. Катер такой. А вот даже есть большой, огромный авианосец, да? Кто это там? Кто этого авианосца? Вот посмотрим. Самолет. К взлету готов. Вот такой самолет внутри авианосца, да? И вот самолет. И он еще. взлетает и приземляется вот на этот авианосец. Вот самолет да, еще. который служит площадкой для самолетов. Так вот он выглядит. Так, это нефтяная какая-то вышка у нас.
Итак, остров. Мы здесь, посмотри, парусная лодка. Вот так вот выглядит маленькая парусная лодка. Вот рыбная ферма, про которую ты говорила, да, много сетей поставлены в воду. И рыбоводы выращивают рыбу, да? То есть окружили воду сетями и выращивают рыбу. А зачем? Вот они, рыбоводы. Убирай ручку, мы посмотрим, что внизу у нас. Внизу у нас добыча соли ведется. Тракторы добывают соль, погружают ее вот в такой вот КамАЗ. КамАЗ, да, грузовой. О, он Грузовую похож на машину. песок. Да, похоже. И вывозят в другие места, где ее обрабатывают, и она попадает к нам в магазин уже. Вот здесь пляж. Да. У нас А из есть чего делают сахар? сахар из сахарной свеклы или из тростника сахарного уже в других странах. Так, вот у нас пляж. На пляже у нас Сколько отдыхающие. информации. Да. Под зонтиком, чтобы солнце не припекло. Дети здесь играют на побережье. Итак, давай посмотрим картиночки, какие у нас здесь есть. Вот ты про соль спрашивала. Открывай первую картиночку. Это у нас соль. Везем соль на переработку, да? Вот как я и говорила, что погружают в грузовик и везут соль на переработку. Ой, там... Можно я посмотрю картинку? Итак, у нас атолл. Атолл, такое место было. Атолл. Что же у нас такое атолл? Давай посмотрим. Атоллы возникают в кратерах погрузившихся под воду вулканов. Вот Как такие там вот вулканы. лава происходит? Вот представь, был вулкан, потом он был в такое место, которое залилось водой, да, и образовался такой, как озерцо. Вот атолл. У нас где здесь на картинке атолл? Ты можешь найти? Вот он. Атолл — это место, еще оно называется лагуна, да? Вот так. Действительно, оно круглое, похоже, как будто верхушка вулкана, да? Давай посмотрим на дельфинов. Вот дельфинчики такие, конечно же, жители Я обожаю морей, дельфинов. океана. Просто боюсь их. Да. Ну, ты их не видела, уже боишься. Давай посмотрим на парусник. Вот у нас парусник вот такой вот. Вот здесь вот тоже такой вот парусник. Да, парусная лодка. Вот такая поменьше. А вот парусник у нас побольше уже. Так, у нас есть вот такая птица, которая называется пеликан. Пеликан переносит в клюве рыбу, которую поймал для своих птенцов. Вот так вот он погружает в клюв рыбу, наловит ее и несет своим птенцам. Давай посмотрим. Вот так он выглядит, да, пеликан? Вот он где у нас. Да, пеликан у нас вот где. Ловит рыбу для своих птенцов. Пеликанчиков. Так, вот такой катер у нас, конечно же, имеется в море. Но машины на дороге, а в море у нас всякие судоходные. Это Вот судоходный катер. транспорт. Да, Вот это катер. и катер, и парусная лодка, и Только без паруса. корабли различные. Да, вот береговая охрана тоже на катере таком. Итак, у нас есть, конечно же, скалы прибрежные вот такие. Да, может в огромные. них врезаться корабль и будет вот такая авария. Давайте Вот такие скалы, скала. да. Опасность, корабль налетел на скалы. Вот так вот, если невнимательно плыть, что-то случилось, туман или что-то еще, можно напороться на скалы, и корабль утонет тогда. С человеками. Итак, давай я посмотрю сверху картиночку. Это эстуарий. Эстуарий, что это такое у нас? Можно я посмотрю, как выглядит, Полин? Вот так вот выглядит эстуарий. Что же это такое? Сейчас мы узнаем. Так, устье реки, устье рек, которые имеют такую форму, называется дельта. Остальные называются эстуарий. Вот, который вот такое устье имеет, это дельта реки, а реки, которые другое устье имеют, называются эстуарий. Ну, у нас здесь где эстуарий такой? Давай найдем на картинке. Вот это может быть. Это скалы. И мы сейчас про эстуарий говорим. Вот Вот он. река, вот устье. Вот эстуарий.
Да, эстуарий. А это вот скалы, про которые мы говорили. Этот корабль может в эти скалы Конечно. врезаться. Так, и у нас, конечно же, Мгм. есть вот такой самолет. Не самолет, а вертолет. Написано самолет, Полин. Открывай картиночку. А похож на вертолет. Перед взлетом надо проверить работу всех приборов, конечно. Ну, он похож на вертолет. Возможно. Просто он маленький. Это не огромный самолет. Итак, вот такие у нас морские всякие. Да, названия интересные. А давайте что здесь посмотрим. Давай, что там такое? Ой, В этом окошке у нас. Держи крепче. Привет, это у нас Крабик. крабик, да. Вот такой спрятался. Давай перелистывай страничку, посмотрим, что у нас там еще на морскую тему. Открывай. Вау. Итак, на этой у нас страничке на развороте у нас показан пляж, да? Из глубин моря волны выносят на пляж песок и камни. Летом пляжи переполнены отдыхающими, которые загорают и купаются в море. Но, к сожалению, не все умеют плавать, да, и попадают Давайте я покажу в вам. неприятные ситуации, если не соблюдают правил на воде. Полин, другой ручкой или с другой стороны открывай. Ладно. Вот. Так, помогите, помогите. Вот вам, пожалуйста, собачка на матрасе заплыла на волну и перевернулась, и, может быть, не умела плавать. Вот так вот. Кто же ее спасет? Может быть, Мишка на лодке, который, да? Может Но быть, он не береговая увидит охрана. Вот спасатель у нас тут есть на пляже. её. А вдруг он не увидит Ну, её? будем надеяться, что увидит. Итак, давай рассмотрим. А. Вот у нас... Это наш брат Дима кашляет. Просто. Итак, здесь у нас кто есть? Крабик. Крабик есть. Запускай. Берегись моих клешней. Вот так. На море тоже нужно быть аккуратным, а то можно и медуза может какая-нибудь током стукнуть, да, таким такой электрическим каким-то разрядом своим. Да, Итак, не много знаю. песка, много воды. Кто там у нас за окошком? Тихо, не беспокоить. Это у нас бегемотик, да? Я думала, Бегемотик это или кто Ага, это? бегемот. Итак, у нас площадка для пляжного волейбола есть. И на этой площадке игроки у нас. Кто тут играет? Лягушка, да? Полин, лев. Рассказывай. Зайчик. Волчиха. Они играют в волейбол, да? В мячик. Так, еще у нас вот тут черепашка и Дюна. бобр. Во что играют? Тюна. Полин, во что играет черепашка с Они бобром? не играют, они собирают. А, они ракушки коллекционируют, собирают, да? Смотри, разных-разных форм. А что у нас здесь? С другой стороны открывается. А вот и я. Тоже какой-то моллюск. Мгм. Так, замок из песка строят малыши. Посмотри, какой здоровский. Это зайчик, малыш, кто там еще у нас? Мышонок. Строит вот такой вот замок из песка. Так, пляжные Из песка? зонтики служат для того, чтобы не перегреться на солнышке, да? Вот у нас сколько много песка. А дюна? Давай посмотрим, что такое О, дюна. посмотрите. Открывай окошко, Ой, я которое нам открыла. говорит про дюну. Открой окошко, пожалуйста, Ага. Полин. Вот посмотрите, Сенка здесь. Покажи, наливает. пожалуйста, нам окошко, по которой про дюну говорит. Дюна. Сокровища. Вот это да, сокровища в сундуке спрятаны. Вот это да. Опять мы встречаем нашего знакомого краба, который, наверное, в большом количестве здесь. Посмотри, а вот тростник, ты говорила, тростниковый сахар из него в других странах добывают. Так, теперь мы видим хрюшку, которая идет с охладительным напитком каким-то, да? Здесь у нас что, кафе какое-то? Да, открывай, что там в окошке у нас. Ладно, сейчас. Так, мороженое, напитки, бутерброды. Ну вот Хрюша купила напиток, да, у дяди Поросеночка.
Так, а это у нас кто? Дядя Бегемот. Бегемот читает газету, да, Дядя, наверху. тётя. Наверху кафе, Мгм. правда? Ой, Интересно. даже кушает Да, позевать. на пляже у нас есть вот такие пляжные кабинки, в которых можно зайти переодеться. Посмотрите. Открывай кабинку нам, кто там в кабинке. Там слоненок Открывай. переодевается. Эй, сейчас же закройте дверь. Вот, слоненок переодевается, Ой, мы ему закрыть ему мешаем. нужно. Здесь окошко что такое у нас под окошком вот этим? Крабик. А, крабика мы видели. Так, Давайте вот эту вот картинку посмотрим. Буль-буль. так, буль-буль, рыбка у нас, конечно же, плавает. Так, еще какие у нас окошки есть? Всем привет! Кто это? Наши друзья-дельфинчики, Дельфинчики. да. Их вот это вот рог похож как на акулу. Мгм. Смотри, доска для серфинга, да, на Мгм. которой катается Лисенок. лисенок. Он похож Такая на кошку. большая, да. Вы А вот знаете? у нас чайка, посмотри, Полин, да? Чаек Чайка. очень много, да, у воды. Они И вам я ловят хочу рыбу. сказать, что кошки не любят воду. Почему, мы тоже не знаем. Да, почему-то не любят. Потому что они замерзают в сыром виде. В сыром виде им холодно, они не любят. А если- Ну, Посмотри, мы видим резиновую лодочку, да, резиновую лодочку. И на прицепе у нас зайчик. мышонок везет на тросе зайчика. Зайчик на водных лыжах катается, да? Да. Это уже водные развлечения называется, да? Вот И смотри. даже вот в мультике Лунтик, он тоже на таких лыжах катался. Мгм. Значит, из развлечений водных это у нас водные лыжи, вот мы сказали, доска для серфинга, вот лисенок катается. Еще есть виндсерфинг. Виндсерфинг это катается на доске с парусом. Вот Хрюшка у нас катается на доске с парусом. Так, по волнам обязательно волны должны быть, да, такой ветерок и волны, которые тебя то опускают, то поднимают, да. А здесь вот дельфины были. Да, мы их видели. Итак, можно еще кататься на воде на катамаране. Что такое катамаран у нас? Это Как лыжи. водный велосипед Мгм. вообще. Посмотри, вот лыжи мышонок похоже. сидит в такой креслице или на стульчике. Да, такие вот, как лыжи большие, там воздух внутри, или они из такого легкого материала сделаны, на который не тонет. И он ножками это педали крутит, да, то есть это водный велосипед-катамаран. Вот опять чайки кружатся у нас. А шлюпка, что такое шлюпка? Это как матрасик Это такой. надувная лодочка, да, Ага. матрас надувной лодочка. Вот на шлюпке у нас киска Это не киска. хочет плыть, киска Это там вон. лисёнок Вот я про и эту киску мышка. говорю, вот. А котики ведь и не любят воду. Вот у нас купальчики, даже вот какой-то волчонок, что ли, или собачка Похож ныряет. на волчонка. Да, он ныряет с трубочкой во Мгм. рту, через трубочку он будет дышать, не глубоко ныряет. Вот, грибная лодка есть, да, у нас Где на море. А грибы? грибная это гребут веслами, она на весельной, ни мотора, ничего нет у нее. Деревянная лодочка с веслами. И, конечно Да, же, раньше так плыли. а посмотри, что в лодке лежит. Какой-то круг. Лодки. Это что за круг? Да, вот, плавает Мишка. Это спасательный круг, да, плывешь в лодке, а Вот если он, вдруг синий спасательный. да, тонешь, то круг тебя спасет. Мишка у нас вот как раз на такой грибная лодка. Грести, не грибная, а гребная, гребля, да, от слова гребля. Так, а вот здесь вот, кстати, на пляжном волейболе, площадка для пляжного волейбола, у нас Мы уже судья еще посмотрели. есть. Посмотри, зайчик-судья. Это кто? Тот, кто судит, да? Кто победил, кто Судья. проиграл, да, судья. Она так вот. Итак, сейчас мы откроем окошки, Так которые она относятся. свистком свистит. Вот так вот. Открываем окошку. Первый спасатель у нас. Кто же такой спасатель? Спасатель спас утопающего. Но какая же она тяжелая. Да, бегемотика не очень легкая. Вот ее спасли. Не умела плавать она, наверное. Или неправильно далеко заплыла. Вот наш спасатель. Не рассчитала свои силы, правда? Вот Дальше. спасатель. Да, вот у нас на картиночке Мгм. спасатель внимательно следит за отдыхающим. Кому нужна помощь? Помощь Внимательно собачке. он смотрит. Да, наверное, Помогите. помогите, кричит собачка. Сейчас он ее услышит и пойдет ее спасать. Волной ее накрыла собачку. Водные лыжи, про которые мы говорили, да? Давайте откроем. Зайчик катается у нас на водных лыжах. Он сломал. Ой, что ли, зайчик лыжи? куда-то налетел на какой-то
как их называют, буйки, да, на буйки. И схватился и, наверное, боится утонет. Кролику еще многому надо научиться. Не получается у него еще пока. Вот наш Да, кролик. он учится только на Мгм. этих водных лыжах кататься. Шезлонг. Что такое шезлонг у нас? Это вот такое вот сиденье, где сидят и загорает. Да, кресло такое, да? Вот Кресло. они, с зонтиками. Вот они, Кресла. шезлонги, да, с отдыхающими, Мгм. конечно. Это такие кресла, удобные для отдыха на море. Мгм. Итак, виндсерфинг мы смотрели. Мгм. Это парусник, прикрепленный к Вот он. доске, да? Вот он, виндсерфинг. Парус. Да, парус. такой легкий парус, маленький Вин- совсем. Мгм. Д- По волнам плавать. Серфинг. Надувная лодка у нас, Ага, вот. вот Надувная она. лодочка. Для детей. Вот это это у лодка. киски надувная лодочка. И вот детская маленькая, да, для мышонка. Так, переходим на вторую страничку, Мгм. смотрим, какие же картиночки у нас там. Открывай первую картиночку. Мгм. Верхнюю, Полин, верхнюю. Так, у нас что нарисовано? Лопатка, ведерко, грабельки. Посмотрим, что это у нас. Для игры, для чего? Мгм. Для игры. Песок. Песочек для деток. Есть также у нас пляжный зонт. Открывай, для чего Мгм. нужен пляжный зонтик. Вот у нас Чтобы, пляжные зонтики. чтобы не сгореть. Если солнце жаркое, то надо либо оставаться под зонтом, либо намазать кожу кремом от загара. Иначе можно сгореть, да, Как получить огонь. ожог солнечный. Замок из И солнечный удар. Замок из песка у нас открывай. Игрушки. Из песка можно построить Мгм. гоночный трек для машинок. Ну, у одной сломано колесо. Ну, вообще гоночный, вернее, из песка можно построить много всего, да? Какая Мгм. фантазия будет? И замок вот из песка строят Я детки. обожаю как песок. Давай играть. посмотрим, что у нас в следующей картиночке. Мгм. Открывай. Что у нас? Давай посмотрим, что это. Давай. Это баночка. Послание в бутылке. Ого, что это такая бутылка плавала? А там листок бумаги. Лягушка нашла бутылку, а в ней послание. Может, это карта острова сокровищ? Вот Может. лягушка нашла. Да, вот она, лягушка нашла эту бутылку и думает, так, сейчас я почитаю, что там много лет плавало, да, в воде. Кто запустил эту бутылку? Итак, где первая картиночка? Покажи. Это у нас ручку убери спасательный. Полин, убери ручку, пожалуйста. Ага. Это у нас спасательный круг. Вот так Там он выглядит. это синий, а там красный. Ага, открывай окошко. Мы посмотрим. Мишутка умеет плавать даже без надувного круга. Он пользуется нарукавниками. То есть, если, например, ты боишься в круге плавать или не умеешь, можно на малышей надевать нарукавнички. Они тоже тебя как бы не дают тебе утонуть, да? А можно учиться плавать с помощью них. Я Итак, не умею плавать. да, ну ничего. Мгм. Я думаю, мы научимся. Я только знаю, как двигаться. Мгм. Итак, вот такой у нас пляж и вот такая прибрежная морская зона, в которой у нас отдыхают люди, да, отдыхают на пляже на самом, на песке, отдыхают на море и, конечно же, все под наблюдением спасателей, которые следят за порядком и за тем, чтобы ничего не случилось с отдыхающими. Следующая страничка у нас что Ага. собой представляет? Давай посмотрим. А это у нас... Это красивое. Это уже Под водой. больше подводный мир, ну и немножечко над водой. Итак, давайте наденем ласты, маску, Да. нырнем в воду недалеко от берега и поплаваем среди скал, Полина. Ага. Здесь можно увидеть разноцветных рыбок, моллюсков, морских ежей. Только опасайтесь медуз. Вот они, медузы. Да, итак, сначала мы... Давайте посмотрим, что здесь. Что над водой у нас сначала посмотрим? Над Я водой? здесь прячусь. Я здесь прячусь, опять краб говорит. Так, скалы у нас, много больших скал над Вот водой. скала. Они еще и под водой Мгм. продолжаются вот так вот, да, и Мгм. над водой вот так вот выглядит. Итак, у нас плывет вот в лодке кто? Лягушка и... Рысь. Ну, это не рысь, а Леопард. леопард, да. Дальше у нас плывут Мишка и черепашка. Мишка с фотоаппаратом, он снимать будет, да, фотографировать. Вот. И еще у нас на лодочке, Ага. значит, эти надувной, вот Мишка с черепашкой,
Леопард с лягушкой на весельной лодке, да? И рыбаки у нас еще рысь и тигр, да? Они с удочкой рыбачат, рыбку ловят. А внизу вот она их леска идет. Кто там сейчас рыбка на крючок попадется им, да? Вот она удочка у них. Леска с Где поплавком. леска? Вот леска идет у них О, от вот. удочки, да. Крючок. Итак, мы сейчас погружаемся уже в подводный Господи, мир. смотри, Да, и видим, что бегемот у нас это аквалангист. А кто такой, Полина, аквалангист? аквалангист это такой вот, который изучает все и снимает на фото. Где? Под водой, да? Аквалангист, он надевает акваланг, вот такой вот на спину. Акваланг содержит баллоны с воздухом, и через трубочку он дышит этим воздухом, надевает маску, берет фотоаппарат подводный и погружается под воду. И снимает, делает снимки подводные, просто смотрит, да? Потому что там так красиво, вот так вот красиво и интересно в подводном мире, да? О, давайте, что это здесь? Ой, Прочь отсюда, это мой дом. ой. Да, я дочитаю до конца, Полина. Прочь отсюда, это мой дом. Меня зовут Мурена, и я очень свирепая. Давайте быстрее закроем, а то разозлится на нас Так, еще. посмотри, есть анчоусы, вот такие вот маленькие рыбки, которые плавают стаей. Анчоусы. кто Есть это? каракатица. Вот как выглядит каракатица, да? Вот, посмотрим, что Так. вот здесь вот у каракатицы. Сейчас мы посмотрим. Кстати, вот еще аквалангист должен одеть ласты, мы забыли сказать, потому что с помощью них легче плавать, да? Грести можно как рыбка почти. Дальше нам встречается осьминог. Вот такой осьминог, 8 ног у него, Ой. да? Осьминог, 8 Там ног. рыба спряталась. Ну-ка покажи быстрее в окошке рыбу. Почти не видно ее. Открывай. Рыбки прячутся среди камней. Вот такие рыбки у нас прячутся. Посмотри, актинии это вот такие вот у нас красненькие морские жители. Закрой окошко, мы посмотрим. Вот так вот, смотри, у нас выглядят кораллы, да, коралловые рифы. И открываем окошко. Кто там под кораллом? В зарослях кораллов живут разноцветные рыбки, вот такие. И вообще И вот еще одна их рыбка очень здесь. много, да, разноцветных рыбок. Помогите, я потерялась. Вот плавала и потерялась рыбка. У нас в кораллах запуталась там. Итак, у нас также в морских глубинах есть морские коньки, да, вот такие вот интересные. Они бывают и желтенькие, и красненькие. И зелененькие такие Да. глаза. А вот и рыбка сейчас на крючок раз и попадется нашим героям, которые ловят рыбку, да, под водой она. Вот медузы плавают, которые некоторые прям могут ужалить, да. Вот, их сейчас много. Да, у них разряды есть какие-то, когда они могут даже быть опасными для человека. Вот у нас, смотри, Ой. Что это? за кораллами Кто спускаются. это? Посмотри, кого я тебе показываю, Полин. Спускается, чтобы кораллов, наверное, набрать. Вот такой пловец у нас. А, ловец жемчуга он еще и ракушку Вот из видит. кораллов делается вот такой вот браслетик. Посмотри, кто же у нас еще здесь есть? Есть кальмар. Вот так вот плавает кальмар у нас под водой. Интересный какой, да, Может, кальмар. это кальмар? Также у нас под водой есть устрицы. Посмотри, как устрицы выглядят. Вот такие устрицы бывают. Ракушечки, Вот да, эти откроешь их, да, там кто-то живет. Итак, стайка рыбок у нас. Открывай вот это окошко, и мы увидим, кто там у нас в окошке. Кто Ой, это прячется в песке? Это камбала. Ну-ка, открой, я ее рассмотрю повнимательнее. она как... Вот камбала, она плоская такая, да? У нее 2 глаза сверху, она плоская рыба. А для чего она плоская? Чтобы слиться с дном, и ее не увидела более хищная рыба, которая съест Вот, ее. смотрите. Да, ее не вот. видно. Итак, давай посмотрим омара. Вот у Омар. нас омар. Вот Что это такой за вот. колючка? Ну, это морские Ёжик. ежи, кстати. Ёж. Это морской ежик. Звезда морская рядом с ним. И И вот. мидии. Мидии А вы тоже, как знаете, что ракушки. я по-настоящему видела настоящие морские звезды? Здорово.
Давай посмотрим. Вот она, морская звезда. Мгм. Морские всякие мидии, ежи морские. Я же. А вот барабулька. Смотри, какое смешное название. Барабулька. Рыба называется. Как барабан. Барабулька, да. Так, а это что за окошко у нас? Открывай быстрее. Булька. Мы уже смотрели. А Там, кто там? А, это мурена, которая страшная, да? да, вот так вот. Вот такой. Держи книжечку посильнее, покрепче. Вот такой у нас красивый подводный мир. Вот сколько много рыбок там. Давайте. Вот такой вот подводный мир. Сейчас мы посмотрим окошки. Вот актиния, да, про которую мы говорили. Вот она у нас здесь, актиния. Вот каракатица. Что там в окошке с Подождите, каракатицей? Аксинья съела почти рыбу. Съела? Может, та спряталась в ней? Ну, может, и съела, да. Вот так питается она рыбой. Итак, если каракатицу потревожить, она выбрасывает облако черных чернил. Вот такое облако черных чернил. Жалко рыбу. Я даже видела настоящее. Вот такое вот видео, где ел крокодил. Да, мидии у нас вот такие мидии. Открывай окошко. Итак, вот такие мидии. Суп из мидий очень вкусный. Вот так супчик Это выглядит. выглядит так вкусно. Да, мне дальше хочется смотрим. Коралл. Вот так Там коралл что-то выглядит. красивое. Открывай коралл. И это прекрасная подвеска, вырезана из кусочка коралла. О, Вот такая подвесочка из Такая коралла. милая. Да. Также у нас омары. Вот так Омары. обитают. Омары. Можно сказать омары, а пишется омары. Вот они, омары у нас в морских глубинах. омары. Так, устрицы у нас на дне. Открывай. Там Открывай окошечко, Полин. Устрицы умеют, как по волшебству, превращать зернышки песка в прекрасные жемчужины. Вот такие вот у нас жемчужины. Из них делается жемчужное ожерелье. Так, морская звезда у нас вот так вот выглядит. Вот ее сколько много на дне морском. Сейчас я Итак. вам скажу, что я видела морскую звезду. Это очень хорошо. Морские ежи также у нас обитают на дне морском. Вот они, морские ежи. Морской конек вот так вот выглядит. И рак-отшельник. Ну-ка, открывай окошко, посмотрим. Рак-отшельник? Кто такой. Да, рак-отшельник. Отшельник Там это будет, тот, кто живет обособленно ото всех. Открывай окошко, Полин. будет просто вот такая вот ракушка. Рак-отшельник. Открывай окошко, пожалуйста, держи. Рак-отшельник живет в раковине моллюска, защищая таким образом свое мягкое тело. Он как Вот тело у плюшевая него- игрушка. Да, он как черепашка. Черепашка тоже у нее тело мягкое, она прячется в своем панцире. Да, как А мягкая рак-отшельник- игрушка. Да, рак-отшельник вот в такой Мгм. вот раковине. Итак, вот такой красивый у нас подводный мир, да? Вот, весь красочный, Полина, держи страничку. Вот такой вот, а над водой уже у нас воздух есть, да? Воздух и те, кто уже на море плавает у нас. Так, открываем следующую страничку. Открывай следующую страничку. Вау. Итак, на этой страничке у нас показаны, кто же обитает на морском дне. Мы замечаем, что на этой иллюстрации все темнее, чем вот на предыдущей, да? На предыдущей у нас, Полин, у нас солнышко на предыдущей, правда, было? Освещало верхний морской слой, правда, Полина? А тут уже мало солнышко доходит, потому что это глубина, глубоко здесь. И кто же Здесь живет? написано ку-ку. Да, кто же живет в этой морской глубине? Ку-ку. Сколько же тайн скрыто на морском дне. Даже здесь, на глубине, в полной темноте, живут странные и загадочные животные. Итак, мы видим кашалота. Посмотри, какой огромный кашалот. Представляешь? Кашалот. Просто огромный такой млекопитающий. Кит у нас. Мы думали, кит большой, а кашалот еще больше кита. Посмотри, вот в Да. сравнении, да?
Дальше у Может, нас просто далеко? скумбрии. Да нет, скумбрия. Вот это уже на их фоне маленькие рыбки получается, да? Также у нас акула-собака. Собака видная. Посмотри, акула бывает, оказывается, да?